Привет! Сегодня мы будем продолжать играть Angry Birds. Я немножко поиграл. Да. Всем продолжим. Так, давайте. Ну да. Так, давайте еще. Последний раз делаем. Блин, не получилось. Мастерский нет. Нет. Блин, почему не так, давайте попробуем убить их. Юху, умри. Так, я понял, как выиграть. Наверное, я не знаю, а? Ну, все, блин, опять, почти, ну же, блин. Мне осталось всего лишь немного. Мне есть немножко. Так. Ой, спасибо. Давайте. Ну же. Да, ура. Продолжим. Так. 3. Нет. Ладно. Ты думаешь, ты здесь с нами крутой? Шлюха. Нет. Или да, или нет. Не важно. На, свинка Пеппа, нет. Свинка Пеппа, ты меня задолбал уже. На тебе, свинка Пеппа. Вау, здорово. Хорошо, я умею убивать свинка Пеппа. Ладно, не важно. О, будет жестко. Нет, не будет жестко. Ладно, будет жестко. Ну да. Есть. Продолжим. Да. Но есть максимальная звезда. Ура. Все. У нас попадаются какие-то дебилы. Убиваем их. Не получается у нас. Ставимся снова. Не получается у нас. Еще останется. Еще лучше. Все равно не получается. И еще лучше. Получается. Еще лучше. Почти получается. И не получается. То есть, да. Еще лучше, я сказал. Ух ты, я проиграл. Еще. Давайте. Умри. Ты какого фига? Ладно. Не бесимся. Да! Есть, я выиграл, ребята. Продолжим. Уже, ладно. Давайте начнем. Так, у меня сейчас тупые птички побили его. И тупые птички... И тупые свиньи. Я еще. Я не почти. Еще немножко поиграем и уже закончим. Нет, еще немножко. Уже 4 часа эта тупость едет. Сейчас давайте продолжим.
Продолжим. Попробуем еще. Так, смотри там. Идем. Еще немножко. Кстати. Попробуем. Давайте смело попробуем. Духу весело как. Ну же, я убил. Круто. Очень не круто. Да ну же. Он не умер. Ладно, это наш последний шанс. Да блин. Давайте на удачу. Нет! Умри. Ребята, мы победили. Продолжим. Давайте. Ладно. Так, еще раз. Так. Последний наш шанс. Вот вы видите, что здесь это похоже на трамплин. И мы получили золотое яйцо. Это очень круто. Что мы умеем. Давайте смотрим. Так. Еще робот. Ребята не видели. Блин. Еще. Ну же. Блин, что-то у меня получается. Ура! Круто! Очень круто. Ну же! Офигеть! Круто! Давайте последний нос! Блин, пожалуйста! Продолжим. Давайте. Так, одну минутку. Давайте. Так. Тоже непонятную простойку. Ладно, давайте попробуем. Еще раз. Круто. Еще раз. Почти. Вот сейчас не видно. Наверное. Есть. Нет, пожалуйста. Есть. Давайте продолжим. Так. Ну почему не снова? Это последний уровень, друзья. Ребята, да. Блин, такого... Что за... Вот, давайте. И как мы будем... Понятно. У меня вроде ничего не получается. Еще раз. Ну же. Есть. Пожалуйста. Прошу. Ну же. Да. У него язык. Нет. Ладно, попробуем. Я придумал. Так, у меня идея.
работу. Продолжим. Это все. Всем удачи, всем пока-пока. Всем пока. Да.